Surrender, да? Сдайся. Once you have a glimpse of this force, right? Однажды, когда у тебя уже были вспышки реальности, прояснения, glimpse is there, no? Есть там уже прояснение. Then remove your sense of separation from that. Просто убери свое чувство разделенности от этого. Ты не отдельный, не другой, и не отличаешься от этого. Ты и есть это. So the behavior of this, то есть поведение вот этого, it's not separate from that, it's coming from that. Оно не отличается от этого, оно приходит из этого. It arises from that. Поднимается оттуда. For the sake of that. Ради этого самого. Because no one else is there. Потому что ничего другого там нет. And you stop supervising yourself. И перестань наблюдать за собой. If you are there. Если ты там. You want to be there again. Я хочу опять там быть. Is it gone? Ушло ли это? Is it there? Там ли это? Am I still enlightened? Я все еще по-прежнему просветленный. Who realized what? Кто реализовал что? See, there are not two. Нет двоих. What can you do? You have to laugh. Что ты можешь еще сделать? Тебе нужно смеяться. This has no choice. Вот у этого нет свободы выбора. Has no free will. Нет свободы воли. Then leave it alone. Оставь его в покое. Otherwise, you will never be happy. А иначе ты никогда не будешь счастлив. He says, happy, happy, always be happy. Вот он говорил, счастлив, счастлив, всегда будь счастлив. Yes, how? Yes, how? Как? Ответ. There's no how. Нет такого, как. Forget it all. Забудь обо всем. Everything. Все забудь. All what you know. Все, что ты знаешь. All. Все. All what you want. Все, что ты хочешь. All what you think you are, forget it. Все, что ты думаешь, ты есть. Забудь все. So you are rich or poor, see? Какой ты там богатый или бедный? Strong or weak. Ты сильный или слабый? Healthy or not? Ты здоровый или нет? С больной. Famous or nobody. Ты известный или ты никто? You will be okay.
С тобой будет все в порядке. Trying to know, trying to understand, even trying to realize. Стараюсь понять, стараюсь, даже стараюсь реализовать. Stop it and realize everything is there. Останови это и пойми, что все уже здесь есть. It's already one. Все уже едино. Nobody will put it together. Никто не может это вместе соединить. There is no second and it will be reunited with the one. Нет никакого второго, с которым ты будешь объединяться. The second one doesn't exist. Потому что тот второй не существует. I am one with everything. Я один со всем. Кто этот вот этот? Один. I am one with the one. Я один с одним. This is thought. Мысль. No thought? Нет мысли. What is one? Все едино. Even with thought, it still is one. Даже если есть мысли, все равно все едино. So, what else can I do? Что мне еще сказать тебе? Now we can go. Сейчас мы можем уже пойти. Anything from internet? Что-то из интернета? Silent space. Where are you from, guys? Вы откуда, ребята? From Russia. Where in Russia? Where from in Russia? Москва. Перм. Откуда вы из Перми? Been there. Я тоже там был. Welcome. Добро пожаловать. Everybody is welcome. Всем добро пожаловать. No? Why not? Good, bad. Хороший или плохой? Всем добро пожаловать. From here, from there. Оттуда, отсюда. What difference does it make? Какая в этом разница? See, love is not a romantic feeling. Or a spiritual Любовь romantic. Это не романтическое чувство или там духовное чувство. It's a quality of perception. Это качество восприятия. It's undivided awareness. То есть оно не разделенное осознавание. In the absence of judgment, separation. Это отсутствие суждения, это отсутствие разделенности. All the night I was struggling with Sorry? Thoughts. Not all the night through. All the night. Yes, I was struggling with the thoughts. Right. Why? I don't know. Just coming. Struggling or many thoughts? Many thoughts is not a problem. Why to struggle with them? One. But. Take them alone. Зачем с ними бороться? Оставь их в покое. Thought is a struggle. Мысль это и есть борьба. Why to struggle with the struggle? Зачем бороться с борьбой? See, witness the struggle. Наблюдай за борьбой. The mind is wrestling. Это ум, который беспокоится, он там борется. With whom? С кем? With itself. С самим собой. The body is exhausting. And naturally. И тело утомляется, это естественно, говорит Цезарь. Nightmare. Это как ночной кошмар. And it takes some time. И на это потребуется какое-то время. Actually, that itself is time. Потому что он сам по себе и есть время. Without that, без этого time and space, время, пространство, I and you, я, ты, that is, mine. Все это уже он. Subconsciousness, right? Подсознание. Memories. Память. Past. Прошлое. Who is Julia? Кто это Юля? What you remember? То, что ты помнишь. Right? It's all what you remember. Это все, что ты помнишь.
And what is the origin of that memory? И какая, откуда произошла эта память? I am the God. Я есть тело. This is something that you remember. Это вот единственное, что ты помнишь. You are told that. Тебе сказали об этом. You always remember it then. И ты помнишь постоянно об этом. I am Julian. Я Юля. I am this. Я вот это. I am that. Я вот то. Like this. Я вот такая. Like that. Я вот такая. And is that is not enough? И если этого недостаточно, I have to become like this. Я должна становиться вот такой, вот так все. I have to get there, achieve that. Я должна достигнуть этого. Да? Yes. And you keep on thinking, remembering that. И ты продолжаешь об этом думать, продолжаешь это помнить. Remembering to yourself, reminding yourself. Ты по-прежнему помнишь об этом и напоминаешь себе об этом. You have to get there, you have to achieve that. Я должна добраться туда, я должна достичь этого. You have to get enlightened. Go on. Я должна достичь просветления, продолжай идти. Closer to the one. You're closer to the one. Я уже близко к этому. One more mantra, one more satsang. Еще одна мантра, еще одна там садхана. One more cucumber. Еще один. Whatever. Что бы там ни было. Always thinking. This is thinking, remembering. Это думать, вот эту вот память. Awakening is forgetfulness. Просветление – это забывчивость. You forget it all. Ты забываешь обо всем. Who is gonna remember what? Кто помнит и что? So mine is memory and forgetfulness. Ум это память и также забывчивость. Okay, you forget all. Ну хорошо, ты забыл обо всем. And still you are. И по-прежнему ты все еще есть. I don't know. Я не знаю. And yet I am. И в то же время я есть. I am what? Я что? I don't know. Я не знаю. I am. Я есть. But how? I don't know. Ну как? Я не знаю. As I am, I как, guess. Как я есть, и все в порядке. What I am. Я есть, кто я That есть. I am. Вот то я есть. And who you are not, I don't know. А кем ты не являешься, я не знаю. So it's natural. То есть это естественно. Dreams, yeah? That's what dreams are all about. Сновидения. Ну вот о чем все эти сновидения. Yeah. How to call it? It's a gift. Это подарок. Because all what you don't digest here, you throw it away there. То есть то, что ты не смог переварить в течение дня, ты получаешь там сновидение. Ego constipation in the это эго запор. И потом эго освобождается от, всем, от всего этого во время сновидения. Meditation on the formless. Медитация на бесформенном. On your own self. На твое собственное я. Self-awareness. Eh? Самоосознанность. Produces that. Она сам, он это вот это производит. Размешивает вот это. Stir up. Размешивается. Bring it up. И все это выходит на поверхность. Then it's like a fire switch is on. Это как будто ты включаешь огонь. And you are that fire. И ты есть вот этот огонь. And you bring all that to the surface. И ты все это приносишь на поверхность. But maybe I've been aware of that, you burn them down. И то, что ты осознаешь все это, ты все это сгорает. Все это сгорает. Burn the house down. Тогда ты поджигаешь дом. А
Awareness itself. Осознание это я. It's not a personal, not a personal. Это не оно не лично и не безлично. The witness is personal, impersonal. Impersonal. А свидетель он безличностный. Because there is witnessing of the witness, right? Но есть наблюдение за наблюдающим. Eventually also the witness is burned down. И в конце концов вот это вот наблюдение также будет гореть. That's the last imaginary wall that pretend to separate reality from the awareness from consciousness. Это последняя стена, которая разделяет осознание от сознания. And then even the concept of awareness and consciousness disappear. Even I and God, all that. И потом эти концепции. И потом вот эти концепции, как осознание и сознание, они тоже исчезают. Даже вот эта концепция, как я. Completely meaningless. Все становится абсолютно не имеющим значения. You will have to use them, right? Ты будешь использовать их. Otherwise people think you are... А иначе люди будут думать, что ты ку-ку. Energy. Энергия. Right. Yeah. Because everything is going to be reorganized. Потому что все должно быть переделано, реорганизовано. Restructured. Реструктурировано. The body itself. Само по себе тело. From its very core, from the very energy movement. Оно будет переделано из своего источника, из своего энергетического движения. Frequency of energy changes, and then all the cellular structure, molecular structure, the atomic structure of the body is redesigned. И потом вся вот эта клеточная структура, молекулярная структура, вся все будет перестроено. As a new human design. Будет новый человеческий дизайн. Дизайн человека. Новый дизайн человека. Just by removing your attention from the world. Просто убери свое внимание из мира и все. There. What is it? Он здесь, что поделаешь? Pay attention to the seer. А смотри на видящего. And you remain as a seer. Если ты останешься как видящий. And then the seer disappears. И потом видящий исчезает. And then you remain as that which sees. И потом ты остаешься как то, что видит. That which is. То, что есть. One can only repeat ourselves. Мы можем только повторять самого себя и все. That's it. The question will be the same. Ваши вопросы будут те же самые. Просто вы будете их ставить другим образом. И ответы будут те же самые. Кто этот вопрошающий? Вот единственный ответ, который у меня есть на все ваши вопросы. Кто этот вопрошающий? I remember when somebody gave me yoga vasishtha. Я помню, как кто-то мне дал йогу Васишту. As the largest book in the whole world, you know. It's the largest story. Yoga Vasishtha, then Ramayana, all that is the largest. Это самая длинная история, вот йога Васишта и Рамаяна. India is the biggest drama ever. В Индии самые большие драмы были. Endless. Без, конечно, и без начала. And then I remember that not even the fourth in the preface of the book. Но даже вот в предисловии этой книги. It was written. Было написано. The world appearance. Мир проявляется. One line. Одна линия. Одна... Такой же иллюзорный.
as the blueness of the sky. Как голубизна неба. Therefore, поэтому the best course of action самое лучшее действие is to ignore it. Это игнорируй его. And this is это вот это все. In a nutshell. И nutshell. Yes, in a teaspoon. И все это вот так вот кратко. The truth. Истина. And the way to realize. И путь, как ее реализовать. And then there is a commentary. И потом был там комментарий. If you haven't understood this by now. Если ты не понял это вот сейчас. Feel free to read. Ты должен прочитать. The next. Ends of millions and trillions and trillions of verses that will tell you the same thing in a different way. Ты должен прочитать вот этот миллионы, ионы, миллиарды вот этого всего, чтобы тебе сказали то же самое. Ignore it. Игнорируй его. As soon as you ignore it, как только ты будешь его игнорировать, you address the seer of it, right? Ты seer, address it. А ты будешь направлять, acknowledge. Ты будешь направлять видящего. He's there, what to do? Он здесь. Что поделать? He's not separate from you. Он не отделен от тебя. Let it be as it is. И дай ему возможность быть таким, каким он есть. For every sense, what to do? Чтобы там ни было, то и есть. Что поделаешь? Is it why when somebody asks you, what happens after awakening? Поэтому, если кто-то спрашивает, что происходит после пробуждения, keep quiet and eat your chapatis. Я говорю, что оставайся спокойным и ешь свой чапати. Или пей свой капучино, чтобы там тебе не нравилось. Что там есть, то и есть. You can't separate form from formless. Ты не можешь отделить форму от бесформенного. Сат-чит. Сат-чит. Awareness, consciousness. Осознание, сознание. Awareness, formless, consciousness, form. А сознание бесформенное, сознание с формой. Consciousness manifests and unmanifests. А сознание это проявленное, манифестированное, а сознание не проявленное. Awareness simply is and always is. А сознание оно просто есть и оно всегда есть. What else? So, thanks. I forgot your name, sorry. Я забыл, как вас зовут. I hope you too. Not gonna like my name. Huh? Not gonna like Why? Because Jivananda. Why not? Jivananda. Jivananda. Почему бы и нет? Honor that name. And be happy. Гордись вот этим именем и будь счастлива. See? Jivananda. Jivananda. Это одно. Jiva, this one. Jivananda. Это одно, это не два. Jiva и Ananda. The individual and Ananda are one. Индивидуальность и ананда, они одно. Ананда is bliss. Ананда это и есть блаженство. Bliss is self. А блаженство это и есть истинное я. No, no, bliss. Послушай. You can't separate the individual from. Ты не можешь отделить индивидуальность от. So you cannot separate it, there is no individual, right? Если ты не можешь их разделить, тогда нет индивидуальности. It's Митти. Вот его зовут Митти. Митти. It's a myth. Митти – это миф. This is why. See, Shiva Shakti. Вот почему Шива Шакти. No, Shiva and Shakti. Нет, Шива и Шакти. Shiva is Shakti, Shakti is Shiva. Shiva – это и есть Шакти, Шакти – есть Шива. Sat-chit, same. Sat-chit – это то же самое. Sat – is Shiva, chit – is… Sat – это Шива, а chit – это Шакти. Yeah.
creative power. Созидательная сила. Responsible for the appearance of all this. Она ответственна за появление всего вот этого. Шива здесь, да. А Шива все еще там есть. He cannot be there. Он не может не быть. He cannot not be there, sir. Он не может не быть там. He cannot not be. Не может не быть там. One individual, two individuals, three individuals, four. Один индивидуал, одна личность, две личности, три личности. Then one hand, two hands. Одна рука, две руки. It's one body. Это одно тело. One thing. Одна вещь. Any question from Moscow? Есть какие-то вопросы из Москвы? Perm. Из Перми. Можно узнать? Можно что? Можно что? Конечно. Конечно. Что makes you feel comfortable. Чтобы тебе там не было комфортно. Добро пожаловать. It's a very good friend from Colombia. Это хороший друг из Колумбии, который построил вот этот вот зал. And he uses only twice a year. И он его использует только два раза в год. And then we came and took over. И потом мы пришли и вот захватили. We invaded. Захватили, завоевали. Whatever makes you feel comfortable. Вот, чтобы тебе там не было комфортно здесь. I'm sitting on this chair just for the sake of being able to see each other. Otherwise, я сижу на этом стуле для того, чтобы просто видеть всех. It's not a throne. Это не трон или что-либо. Nor this is anything special. И в этом нет ничего особенного. This is not different than a mosquito. Это ничем не отличается от комара. Or a cow. Или коровки. It's an object, right? Это объект. It's a thing. Правда? So nothing is more important than the other. То есть ни одна вещь не является более важной, чем другая. They are all the same thing. А мы все одно и то же. One and the same thing. We are, мы все едины и одно и то же. If I drop that now, если я сейчас это все оставлю, another body will sit here and другое тело сядет здесь и будет продолжать вот это. Whoever speaks about this, кто, кто бы ни говорил об этом, it's not important. Это не важно. What is important, I believe, is what is spoken. Что важно, это то, что говорится. So, any question from this? Есть вопросы? In English. Yesterday I was doing self-inquiry when trying to sleep. I think it's trying to go to sleep. Вчера я делал самоисследование и старался заснуть. When I was waking up, I was neither asleep nor awake. Когда я проснулся, я был в состоянии не сонным и не пробужденным. And I was clearly hearing a woman's voice telling. Я очень чисто услышал женский голос, который говорил. Get yourself free from all dependencies and addictions. Будь свободен от всех своих зависимостей и тенденций. Open now
the truth. Открываю правду. It was scary, very scary. Это было ужасно, это было очень страшно. An insight. Это insight. Establish yourself in this condition, right? То есть стабилизируйся в этих условиях. You have to let it all go. Ты должен все это отпустить. What is the source of all addictions? Какой источник всех вот этих зависимостей? What is the instrument to enjoy your pleasure? Какой инструмент для того, чтобы наслаждаться вашим удовольствием? Your own body. Это ваше собственное тело. So let it also go. И это потом оно тоже уйдет. Means your identity with it. И ваше это значит отождествление с ним. Once your identity with it is gone, really gone. Однажды, когда отождествление с твоим телом полностью уйдет, you can do whatever you want. Потом ты можешь делать все, что ты хочешь. You can play with this. Ты можешь играть вот с этим совсем. And not get trapped in it. И не сможешь попасть в ловушку этого. But there is an identity with this. Но пока есть отождествление с этим, whatever you touch here, чтобы ты не дотронулся здесь, you get addicted to it. Ты будешь зависим от этого. Including spirituality. Включая духовность. Including the so-called spiritual life, monastic life, gurus, tantra, yantra, mantra, включая вот эту жизнь гуру, монастырскую жизнь, или включая тантру, мантру и янтру. It's quite an insight. Это в действительности insight. And then you say, I was neither awake nor asleep. Потому что ты сказал, что не был ни пробужденный, не был сонный. So that is your natural state. Вот это и есть твое естественное состояние. It's called jagrat, shushupti. Которое называется джаджак. Шангат Шушукти. Вот это. And then insights come from there. И потом все инсайты приходят оттуда. If I want to establish myself in this condition. Если я хочу прийти в равновесие вот в этих условиях. Which is Jagrat Shushupti itself. Который значит Джаград Шушукти сам по себе. No need to learn. Не нужно это учить. Then everything has to go. Все должно уйти. Identity with the body may disappear temporarily. Отождествление с телом может исчезнуть на какое-то время. And then the thought comes, I'm not the body. И потом приходит мысль, что я не тело. I am the self. Я и есть истинное я. And then you go on and like that. И потом ты начинаешь вот так продолжать все. I'm the immortal, non-dual, all glories to me, and then you go on like я that. Я не дуальный, я все к славу мне, и вот так вот. And все. Thinking that you are the self. И когда ты думаешь, что ты есть это истинное я. Then you forget you are the self. И потом ты забываешь, что ты есть истинное я. Right. Правда? I realize the self. Я реализовал истинное я. Finally. В конце концов. And I am an enlightened being. И я просветленное существо. Come to me. Приходите ко мне. And I enlightened you all. И я всех вас просветлю. Kiss my feet. Поцелуйте мои стопы. Build the ashram. Постройте ашрам. You wash my clothes and и ты будешь растирать мои вещи, а ты будешь мои мыть ноги, а массаж делать. А ты будешь готовить мне чапати. И потом я стану контролирующим фриком. Ты вот делай вот это, ты делай то, ты делай это. So that's a momentary absence of mind. Mind is I am the body idea. It's only that thought. Это моментальное прояснение, то есть это моментальное отсутствие мысли я есть тело. Mind is the I thought. А ум это и есть я мысль. The superimposition on the I awareness. Который накладывает эту мысль на осознанность. Then this thought has to go completely. Но вот эта мысль она должна полностью уйти оттуда. This is self-realization. Это и есть самореализация. And the ego sense is gone and never comes back. И тогда чувство эго оно уходит и больше не возвращается. So it is irreversible. И это уже как не будет возвращаться. It was nice to meet you, Mr. Ego. Cheers and goodbye. Приятно тебя увидеть, мистер Эго, и пока. And then you look around and say, oh-oh. И потом ты смотришь вокруг и говоришь, oh-oh. It hasn't gone. Оно не ушло. It's everywhere. Оно везде. So you cannot say you are realized until everybody is realized. Поэтому ты не можешь сказать, что ты реализовался, пока все не реализуются.
then you not listen anymore to your stories and your drama, but then you have to listen to it. Потом ты не слушаешь свои истории о драме, ты слушаешь, как все рассказывают тебе свои истории и драмы. I'm finished, I'm ready. Я со мной все покончено, now, я готов. I will do whatever I want. I will live a quiet, happy life. Я буду делать все, что я хочу, я буду жить счастливой жизнью. I tried. Я попробовала really это. Hard. Я очень сильно попробовала. И все равно я вот здесь вот. Back on the chair. Опять вернулся в этот стул. Can I ask a small question? I have a problem. Могу я задать у тебя маленький вопрос? У меня проблема. Я. Это никогда не заканчивается. Хорошо. Fly around. We really miss you. Mm-hmm. 2 weeks, not you. Yeah, today. Stanislav. And yesterday I got my Pocket account temporarily suspended. Yeah, I got my account temporarily suspended. Yeah, вчера я обнаружил, что мой банковский счет застрял. Yes, you're addicted to poker. Okay. You're not even playing. А ты просто зависим от этого покера. Ты даже не играешь. If you're addicted, you are not playing. Если ты зависим, то ты уже не играешь. You can play and stop playing naturally. It's like a child, right? Это ты можешь остановиться и не играть больше. Это как ребенок. Ребенок играет вот с этим. And then it looked at you. Потом посмотрел на это. No, plays with this. И потом уже играет с этим. And doesn't even remember about that anymore. И уже даже не помнит вот о том. You can show it again, and I will play with it, right? Ты можешь показать ему опять, и он будет играть опять с этим. But there is no addiction. Но нет зависимости. The addiction is because, see, when you play poker. Когда ты играешь в покер. Your mind is so focused. Твой ум настолько сфокусирован. Making your calculations. Ты делаешь там подсчеты. And playing the game, see, играешь в эту игру. The poker face. Ты играешь в этот лицо делаешь как. You are winning, but you are. Ты выиграл, но ты все равно. Trying to fool the others around. Ты стараешься всех обмануть, которые вокруг. Right? And then your mind is quiet. Тогда твой ум тихий. Because it's one pointed. Потому что он направлен в одну точку. The ego sense is gone. There's no you and what you are doing. Эго чувство ушло, потому что ты не один с тем, что ты делаешь. There's no you. Нет тебя. There is what is happening. То, что происходит. And awareness of what is happening. И осознание то, что происходит. And no separation between the two. И нет разделенности между двумя. So the peace that you are enjoying, in this moment. И вот этот мир, который ты наслаждаешься в этот момент. It's your natural state. Это твое естественное состояние. It's your true nature. Это твоя естественная природа. And your own self, silence. И твое естественное состояние, это тишина. And it is realized because the mind is. The ego is not there, so the mind is quiet. So the practical thinking is there, but the ego self is not there.
То есть практическое мышление оно здесь, но чувство эго его нету. But then, when you stop playing poker, но потом, когда ты перестаешь играть в покер, then the mind comes, и потом он возвращается, начинает брим-брим. Like the little frog of the advertisement of the phone company. Как как телефон, как звонок от рекламной компании. And then the only thing that quiets your mind. И единственная вещь, которая может сделать твой ум тихий, это только то, что ты можешь сесть и опять играть в покер. So playing poker is not a problem. То есть играть в покер это не проблема. Also gambling, your money is come from there, it seems to me. И я так понял, что твои деньги они приходят из этого. Right. And then very risky. Это очень рискованно. So whatever you do is not a problem. То есть, что бы ты там ни делал, это не проблема. Your identity with it, а твое отождествление с этим это проблема. So without it, потому что без этого there is no me. Нет меня. There is no self. Нет я. And then, и потом. This is where the cravings are coming from, right? Cravings. Cravings. И вот оттуда приходит вот это вот беспокойство. Где моя сигаретка? Где моя там... Где мой косяк? Где моя подружка? Где моя джапамала? Где мой свами? Что, Господи, ты, Боже мой, я потерялся. И теперь все, что угодно может произойти со мной. Ничего не произойдет, умирай. If you're even there. Если ты там даже есть. Because the mind is this objectification is objectified. Потому что ум это само по себе есть. I am this. This is mine. Это и есть объективность сама по себе. Ум постоянно хватает объекты, говорит, это мое. He needs an object to survive. Ему нужен объект для того, чтобы выживать. Objects are bananas for the monkey. А объект это, который дает бананы для обезьяны. Don't give bananas to the monkey. Не давайте бананы для обезьяны. И она умрет. If you give bananas, it becomes eventually King Kong. Если ты будешь давать ей бананы, тогда она в конце концов станет King Kong. And then bigger it becomes, чем больше она станет, longer is the diet. И тем она длиннее умирает. Дольше. The individual self is nothing but identification with form. There is no individual self. Индивидуальность это просто отождествление с формой. Нет такого как понятия как индивидуальность. In Hinduism they call it mithya. И в индуизме это называется митья. It's from St. Petersburg. Из Санкт-Петербурга. Don't disturb the peace with the meditator. Не будем нарушать покой медитирующего. See, when you spend more than a week, when we you spend more than a week together, we are friends. As soon as you become a friend, then we are entitled to tease each other, right? Когда мы уже провели неделю вместе, то мы уже стали друзьями. Если мы стали друзьями, то у нас уже есть право, ну, друг друга потрунивать. He knows. Он знает. Приходи сюда. So this is it, huh? Ну вот это и есть это. Then when the ego sense disappears, когда чувство эго исчезает, then you can be anything. Тогда ты можешь быть кем угодно. Anyone. А, чем угодно. Anywhere. В любом месте. Anytime. И в любое время. You can be a chameleon. Ты можешь быть как хамелеон. Потому что ты и есть все. Everyone. Каждый. Everywhere. Везде. Anytime. Любое время. But this is only me. Но это только я вот такой. And me is like this. И я это вот такой. And I cannot be different. Я не могу быть другим. And then once becomes rigid, right? И тогда я становлюсь таким жестким. Stiff. Зажатым. Stubborn. Упрямым. Aggressive. Агрессивным. Even passively aggressive.
даже пассивно-агрессивным. Most spiritual seekers are passively, passive-aggressive. В основном все духовно ищущие, они пассивно-агрессивные. They hate you. Но они ненавидят тебя. И как только ты поотворачиваешься, они тут же там, за спиной говорят. He's also going down. No, he's going down. Он пошел туда. Let the people go wherever they want. Who cares? Дай возможность людям говорить и делать все, что они хотят. Какая разница? Какая разница? Оставь всех в покое. Оставь себя в покое. Cool. И тогда все классно с тобой. Когда и с тобой, и со всеми остальными. I remember one of the last Baba speeches. He was already very close to. И это было, я помню, как одно из самых последних лекций Бабы. Он уже был близ к тому, чтобы умереть. Все видения Бога, которые у тебя есть, они все иллюзорные. И все блаженство, которое ты испытываешь, когда видишь их, это все создано твоим умом. Это ничего имеет общего с объектом. Это твоя собственная интерпретация. And then he says, let the people be good. И он сказал, дать возможность людям быть хорошими или плохими. Люби их всех. Какие они там, вот такие или такие. And you cannot love anybody until you realize yourself. И ты не можешь любить всех, пока ты не реализуешь я. To realize yourself to be the non-dual awareness. Пока ты не реализуешь, что твое я — это нераздельное осознание. Because even that, даже будучи этим, even the evil is not separate from you. Даже зло не отдельно от тебя. There is nothing outside of yourself. Нет ничего за пределами тебя. Then you can dance with both of them. И тогда ты можешь танцевать со всеми, с теми и с другими, с тремя, вы трое, хорошие, плохие, и ты. Они не будут тебя беспокоить, ни вот этот, ни тот. Потому что ты больше тоже их не будешь беспокоить. Потому что я и ты одно. Нет двоих. Есть вопрос, кто вопрошающий? Когда я иду на когда я хожу на даршан, есть какой-то эффект от даршана, и этот эффект ты сказал, что это я сама создаю. А Цезарь, подожди минуточку. Ну вот, когда я там, что-то сдвигает мое восприятие. No, this one is not created by the mind because the mind in that moment is gone. Но это не создано умом в этот момент, потому что в этот момент ум ушел. I'm talking about the so-called hysterical, emotional, devotional reaction to
Я говорю об истерической, о преданной истерической реакции. Baba was very clear about that. Said, emotion is not devotion, and devotion destroys emotion. И Баба очень ясно об этом сказала. Он сказал, что а преданность это не эмоции. Эмоции разрушаются преданностью. So then, okay, today the form is not there. Yet. What do you mean the form is not there? Что ты имеешь в виду, что формы нет? That particular form. That particular form is not there. Because every form is the form of God. Все, каждая форма это форма Бога. Because God is both form and formless. Потому что Бог является обоими, и формой, и бесформенной. What comes from God? Все, что приходит от Бога. Has to be God. Это должно быть Богом. See, what comes out of awareness? Все, что приходит из осознанности, сделанное из осознанности, это и есть само по себе осознанность, истинное я. Сознание – это истинное я, сад-чит. Если ты видишь отдельное существо, ты называешь это сознанием, ты называешь это формой, ты называешь Богом. If you're not seeing as a separate entity, you cannot call it anything. Если ты не видишь его как отдельное существо, ты не можешь его назвать ничем. So Baba used to produce that effect. Baba обычно производил этот эффект. And many people didn't know. И многие люди не знали. That they were experiencing their natural state. Что они испытывали вот это естественное состояние. So the vision of God, Darshan. То есть видение Бога, Darshan. Is to see as God sees. Это видеть как Бог видит. It's not to see. You cannot see God. Ты не можешь видеть Бога. You only can be God. Ты можешь только быть Богом. So to be God is to see God. И для того, чтобы быть Богом, ты должна видеть Бога. To see the self is to be the self, right? И для того, чтобы видеть истинное я, ты должна быть этим истинным я. So silence shows up, so to speak, shows up. Но когда тишина показывает, так сказать, показывается. And you become conscious of the silence. И ты становишься осознанной тишиной. You now become conscious of something. Ты не становишься осознанным чего-то. Ты становишься осознанным бытия, бытия этим. Not being a being, not being. Не какой-то сущностью, какой-то. Tricky thing. Это здесь очень не такой трюк есть. And this silence. И вот эта тишина. Is aware and awareness itself. Она осознает осознание. And then when you see us awareness. И потом ты видишь как осознание, vision, это уже неразделенное видение. Object, это вот то, что происходит, когда ты видишь определенный объект, тело. See, energy, right? Есть что-то, что называется шахти, энергия. И в пробужденном состоянии она освобождается от отождествления с формой. И если в случае аватаров, а это массивно происходило. И в реальности есть энергия, которая производит этот эффект. Но кажется, что эта энергия, она эманирует, появляется. In a huge, expansive в огромных масштабах. В огромных масштабах. So it's not what he says. Но это не то, что он говорил. But what he does. Или то, что он делал. The energy that is charging. See every movement and every word from that being. Это энергия, которая производится с каждым словом этого существа. This is what Ramana Maharshi said. Это то, что сказал Рамана Махарши. He used to spend so much time quiet. Который обычно проводил очень много времени спокойно. He said, what is better? Что лучше? To give elaborated explanation about something that you will not understand. Продолжать объяснять что-то, то, что ты не понимаешь. Or sit here quietly and emanate inner force. Или просто сидеть спокойно и эманировать вот эту внутреннюю силу. Then when the ego disappears. Когда эго исчезло. Actually disappears because this energy says enough is enough. Оно исчезло, потому что эта энергия сказала достаточно, это достаточно. So that energy keeps you. That's the meaning of Mahakali. Эта энергия убивает тебя. Вот в этом есть значение Махакали. Вот это деструктивная, разрушительная энергия, энергия Шива. Потому что она разрушает невежество. И невежество это...
Это все научно доказано. It can be even measured by instruments now. Это даже может быть померено с помощью инструментов. And then this energy is the one that wakes up. И вот эта энергия это то, что просыпается. And burns everything down. И все сжигает. The identity with the body. Первое, что нас сжигает, это отождествление с телом. And red, and then all the images that see are left created by this identity, which is consciousness. Все образы, которые произведены так называемым подсознательным. So is whoever is the guru, when you see this, you will get no benefit from that. Кто бы ни был твоим гуру, но если ты вот так вот будешь сидеть, тогда у тебя не будет никакой пользы от этого. Но когда ты вернешься домой, ты будешь кому бы ни было просто рассказывать о своих опытах. А переживающие это мысли. Это в действительности реальный эффект. Это когда переживающий ушел. When Swami was there, I couldn't even say hi or say one word. It was like the whole body. Когда Свами был жив, тогда я в действительности был просто не в состоянии даже сказать ни слова. You will feel just this my energy that is vibrating and animating this body. Я чувствовал вот это тело как просто энергия, которая просто приводит движение это тело. And then you experience consciousness as it is. И потом я испытывал даже сознание, как оно как таковое. Энергия и материя. Энергии, энергетические паттерны. И в то же самое время это тишина, которая в это время происходила. The background of silence, фон тишины. It is a playground for energy matter. Это как площадка для игры энергии и материи. As one. Как одного, there единого. Is no border there between the two. И нет границы между двумя. Then people are having a this is a way they are in the natural state. They may not even aware. И люди испытывали это как свое естественное состояние. Они даже не осознавали. This is why he said, "Do not underestimate my dasya." И поэтому он и говорил, что нельзя недооценивать мой дашу. Because you have no clue what is happening there. Is... Потому что у вас даже нет понятия, что происходит во время этого. See, when what happened? Until one of my when I was there, see, I didn't know that it was a fancy name for that condition, right? I didn't know that makes you an enlightened. This is just fancy words. И вот то, что я испытывал в Тируванамалайи, я даже не знал, что как называются вот эти условия. То есть я даже не знал, что есть определенное модное слово для вот этих условий. Оно называется просветление. Your natural state. Ты находишься в своем естественном состоянии. Not your special state, your supernatural state. Не то, что в каком-то специальном, особенном состоянии или суперсостоянии. It doesn't make you special. Это не делает тебя особенным. The ego is special. Эго – это то, что особенное. It's a special effect. Это особенные спецэффекты. He look at me. Он смотрит на меня, меня кого? Some say you came to have my darshan or for me to have your darshan. Вы здесь для того, чтобы получить мой даршан, для того, чтобы я получил ваш даршан. He's looking at everybody, not only you. Он смотрит на тебя и он смотрит на всех. А что особенно по поводу тебя? Все время я. This song. Это песня. One song, one note. До, ре, ми, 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 ми. Это одна песня и одна нота. До, ре, ми, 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 ми. Then it's all about me. The darshan is about me, not even about все, весь даршан это обо мне, не обо всех, а обо мне только. He used to drive me nuts. Он обычно сводил меня с ума. Because almost basically you always in front line, right? Потому что в основном всегда я был в первой линии. And then I just I couldn't even see him because I would be bowing to him without wanting all the people on top of you trying to give him letters. И я потом даже на первой линии даже не мог его видеть, потому что люди на меня опирались и пытались меня нагнуть, потому что они хотели передать свои письма, хотели забраться на меня. I will go back home, have bruises in my back. Bruises. What is? When you hit and there's purple in your skin. Я когда приходил домой, я обнаружил, что я весь в синяках. Потому что люди меня там пихали и били. Спроси про поводу интервью, спроси вот это.
Now, if your mind keeps quiet, но вот если твой ум замолкает, then that's a real impact. Вот это в действительности реальный эффект. То есть временное отсутствие всего вот происходит. Yes. Вот это восприятие того, кто я есть. Восприятие того, кто я думаю, я есть. Then, because there is such a strong identification with the body, но из-за того, что есть очень сильное отождествление с телом, I think he's looking at me only. У меня есть восприятие того, что он только на меня смотрит. I create a description of the impact that I can. И я тогда создаю описание вот этого эффекта, который для меня производится. То есть он не ограничен формой вот этого тела, не ограничен формой мандира. Как ты можешь ограничиться? I don't know. I didn't come to Buddhaparthi. I left Buddhaparthi in 2010 and didn't come back until September. First of September this year. Я покинул Буддхапартхи в 2010 году и не приезжал сюда до сентября 2016. And the presence is even stronger than before. И вот присутствие с вами еще более сильное, чем раньше. Fantastic. Это для того, чтобы ты просто стал стабильным вот в этих условиях своих. Then, when the mind is quiet, there's darshan. Ну вот когда ум замолкает, тогда и есть даршан. The mind cannot get darshan. Ум не может получить даршан. The mind cannot see. Nobody can see the self. Никто не может увидеть истинное я. It quiets the mind. Это просто делает ум тихим. But nothing can experience itself. Ничто не может пережить истинное я. The body doesn't know that it exists. Тело даже не знает, что оно существует. This body doesn't know it is here. Тело даже не знает, что оно здесь. The mind doesn't know that it is here. И ум не знает, что он здесь есть. The energy animating the body doesn't know that it is here. И энергия, которая приводит в движение это тело, оно не знает, It's что оно здесь. There is aware of all that stuff. Есть только осознание, которое осознает все эти факты. And it's only awareness that becomes conscious of being. И только осознание, оно становится осознанным бытием. When the identity with the body disappears. Когда отождествление с телом исчезает. I was told, see, мне сказали, and I was going to satsang, right? Что я иду на сатсанг. The self, истинное я, reveals itself, оно открывает само себя, by itself, самим собой, to itself, для самого себя же, not to anyone else. Не для кого-то другого. So then that means that going to Darshan is a way of maintaining the idea that there is something there that's going to happen with the vibration. Just go there and keep quiet. Ну просто идти на даршан, это значит для того, чтобы поддерживать идею, что что-то там происходит. А Цезарь говорит, что просто иди в мандир и оставайся спокойным. If you fancy prasant nilayam, right? If you what? Whatever. If you fancy prasant nilayam, just go there. Если тебе нравится прашанти нилайям, просто иди туда. Sit there. Сиди там. Body start running, mantra start running, the vibration. You don't need to do anything. You sit there and that's all. Там происходит баджана, там происходит мантры. Просто сиди там и оставайся спокойным. There is no body. Нет никого. That is exposed to no matter, but is exposed to that vibration, is subject to change. Нет никакого тела, которое бы, если бы подвергли всему этому воздействию, оно не изменится. It is science. It's not any religious anything. Это наука, это нет никакой здесь. It's science. It's not what. Spirituality is a science. It's not. А духовность это наука. And mythology anything. So don't underestimate. You can feel still the difference between outside the ashram and inside the ashram. Ты можешь даже почувствовать эту вибрацию, эту разницу, которая происходит за пределами ашрама и внутри ашрама. It becomes so obvious. Это становится настолько очевидным. You enter the. Ты заходишь туда и вот так. Still is there. И все еще там есть.
And I could feel it when I came here. I said, "My God, I haven't even gotten there." И когда я приехал сюда, я сказал: "Господи, даже я с пределами шрама это чувствую." There still is energy. See, careful. Awareness. Но все еще это все еще энергия. Будь осторожен с этим. Awareness is no energy, no vibration. Осознание это не энергия, это не вибрация. So this vibration quiets the mind. Но вот эта вибрация, она делает спокойным ум. To become conscious of that which is neither this nor that. Для того, чтобы ты стал осознанным того, что не является ни тем, ни другим. And then it can be realized as ourselves. И тогда ты сможешь реализовать свое истинное я. So then we can go into the inquiry thing, the question who am I? И тогда мы идем к самоисследованию, к этому вопросу, кто есть я. The question who am I quiets the mind. Но вот этот вопрос, кто есть я, оно делает ум тихим. Realization happens by itself. Но реализация происходит сама по себе. Просто делаешь ум спокойным. И все. And the self, и истинное я. The endurance, unbroken, ever-present, beginningless, endless background of silence. Это фоновая тишина, которая постоянно присутствует, у которой нет начала и конца, она открывает саму себя, самим собой. И нет никого, кто будет там говорить: «Эй, покажись». Я сделаю так, что тишина проявится. Она открывает саму себя, самой собой, для самой себя же. В начале кажется, что я осознаю вот это. В конце концов, я и есть это. Я осознаю вот это. Осознаю это. This is consciousness. Вот это сознание. And because of consciousness, и с помощью этого сознания you can become conscious of being. Ты сможешь стать осознанным бытием. И будучи этим, so this вот это, is a mirror. Это зеркало. Form is a mirror. Форма — это зеркало. Formless can realize that it didn't exist. Чтобы бесформенное реализовало, что оно существует. Then I am conscious of that. То есть я осознаю вот это. Then I am that conscious of this. И я вот это, I am this. First, I am this conscious of that. Первое, то, что есть, это вот я осознаю вот то. Потом, нет, я вот то, которое осознает вот это. И это что? Это альтер-эго, это отождествление сознания. Пока вот так вот. Пока у тебя есть эти вспышки. И нужно время для того, чтобы прийти в равновесие с этим. И тогда кто осознает и что, и кто осознает и что? Кто это вот этот, который осознает вот то, а не одно? Тогда кто есть кто и что есть что? И потом я не знаю. Это и есть пробуждение. Я не знаю. Потому что нет ничего отдельного от тебя, чтобы ты возможности узнал, объективно или субъективно. И потом мы попадаем в разные ловушки. О, я вижу тишину. И я хочу быть там постоянно. Я не хочу потерять след этого. Then your mother calls back home. Hey, what are you doing? What am I doing? And then you feel that, oh my God, the silence is gone. И потом тебе мама звонит, да, ты что ты делаешь? И потом ты видишь, что у тебя тишина потеряна. Oh, I want to see. No, it is there. I'm sorry, mama. I'm still in my room. Yes, what are you talking about? Извини, мама, я хочу проверить, действительно я просветлен или нет. Not going anywhere. Я никуда не ухожу. Она никуда не уходит. Many traps are there. Много там ловушек. And then I am that only. И потом я только вот то. Both are one. И то, и другое — это одно. They only appear to be two. Кажется только, что это двое. This is why
This is a paradox. Shiva Shakti. Apparently, they вот are это two of them one. парадокс, вот это в действительности каждый, Шива и Шакти. And even after awakening, that paradox will remain. И даже после пробуждения этот парадокс останется. There will be awareness and consciousness. Осознание и сознание. Mind that they are, but the understanding that they are not two separate entities will be there 24/7. И только осознание того, что осознание присутствует, у тебя будет 24 часа. This is what Ramana Maharshi said. Leave the body alone. Let it do whatever it pleases. Who cares? Вот то, что Рамана Махарши сказал, что оставь тело в покое, да, ему возможно сделать то, что ему доставляет удовольствие, и все. So whatever happens, что бы ни случилось, it has a God will, это или с воли Бога, karma, карма, destiny, судьба, by the forces of nature, или силы природы, там, who knows and who cares? Кто знает и кого это волнует. This body is not one body. The universe is one body collective. Это тело, это не одно тело. Вот вселенная это коллективная. So what is this body is doing? Вот то, что тело это делает. This is what life is doing. Это вот то, что жизнь делает. Identity with this. Отождествление с этим. I am doing this and only this. Я делаю это и только это. And you are doing that. А ты делаешь вот то. How is it? Как ты мог? You have to do it like me. Ты должна быть как я. Because like this is like this. Потому что как я это правильный способ. Right and you are wrong. Ты, я права, а ты не прав. Yeah. And the whole story. И вот вся эта история. God was born in Puttaparthi and buried in Puttaparthi. Really, was he born? Was he, did he die? Бог родился в Путапарте, умер в Путапарте. В действительности, разве Бог родился? And then what about Shirdi in Bombay and what about Krishna and Dwaraka? И что, а по поводу Ширди, в которой в Бомбее, или там Кришна? No, he's not here, he's there, now he's there. Он не здесь, он там, где? Where? Где? He's everywhere. Он везде. He's everything. Он все. He's everywhere. Он каждый. Within you, around you, below you, beside you, above you, it is you. Он в тебе, он вокруг тебя, он за пределами тебя, он с тобой, он и есть ты. Everywhere. Он везде. This is Baba's teachings himself. Это учение Бабы сами по себе. You are as far from God as you are from yourself. Ты так же далек от Бога, как ты далек от своего я. What isn't God? That would be the question after. А что не является Богом? Вот что в чем вопрос, который ты поставишь. What is there that I am not? That would be after realization. Что там есть, чем я не являюсь? Вот этот вопрос, который происходит после реализации. I am. Я есть. What? Что? All there is, I am. Все, что есть, это я. I am not existing. Я только и существую. We are influenced by Hinduism, right? На нас оказалось воздействие индуизма. Aham Brahmasmi. Aham Brahmasmi. I am Brahman. Я Брахман. Means I am the self. Это значит, что я есть истинный я. I am, not he is or she is the self. I я am. Есть это. Никто, не он есть или она есть. I am I. Я есть я. Bhavati, who am I, who am I? Потом Баба постоянно говорил, кто есть я, кто Not есть you, я. Who is this and how are you? Никто ты или как ты поживаешь, а кто ты. So who am I? Тогда кто есть я? Тогда приносит внимание обратно к своему источнику. And we go back to the same principle. И тогда мы возвращаемся к тем же самым принципам. See the seer. Посмотри на видящего. Пока ты не реализуешься, что ты и есть этот видящий. И Иисус также сказал те же самые вещи. Pick a stone. Pick a stone. Возьми камень. And you find me there. И ты найдешь меня там. Take a piece of wood, возьми кусок дерева. And you find me there. И ты найдешь меня здесь. Это означает, что я везде. I am the Alpha and the Omega. Я Альфа и Омега. Alpha means that, Omega means cheat.
Альфа это значит сад, а омега это значит. Alpha symbolically represents that it's like the word awareness. The word awareness is not awareness, it's a symbol that points to that. Слово осознание это не значит осознание, он символически указал на это. I am the awareness and the consciousness. Я осознание и сознание. Both are one. И то, и другое одно. And it is science. И это наука. Matter, let's speak about matter, let's speak about energy. Он говорил о материи, он говорил об энергии. Let's speak about vibrations. Он говорил о вибрациях. It's scientific terms. Это научные термины. Energy, энергия, matter, материя and the source. И их источник. Father, Son, Holy Spirit. Отец, Сын и Святой Дух. Not three, but one. Не трое, а один. How many times he said the same thing? Как, сколько раз он говорил то же самое? But people got trapped in him. Но люди попали в ловушку. And everything became about him. И все стало по поводу только него. And he was not about him. А он был не по, сам не по поводу себя самого. It's a nice book, recently published by the Trust. Есть прекрасная книга, которая недавно была издана фондом. There was very nicely done because see they come out with the teachings of Baba, not interpretations. А там были написаны в действительности учения Бабы, а не интерпретации. I didn't come here. Я не приходил сюда. To advertise Baba, neither to collect devotees, nor to create organization, nor to create any religion, nor to any. I came to tell you the truth. The truth is. Я пришел сюда для того, не для того, чтобы создавать какую-то религию или для того, чтобы себя рекламировать или еще чего-то там. Я пришел для того, чтобы говорить вам истину. It's not a teaching. И это не учение. It's a description of a fact. They are telling you the truth. Это описание факта. Люди говорят, о, истина, и становится романтичным. Истина. All is one. Все есть едино. I don't know, I saw it now, it's a purple book. Как называется книга? Я могу тебе показать, у меня она есть. You are, he was escorting the people. You are advertising my love, right? And then you are making a sect. And you will use my name to create. Вы создали секту, и вы используете мое имя, чтобы создать эту секту. Listen, such a nice video. If you have a chance, maybe you can find it on YouTube. Yeah? Есть очень хорошее видео, если у тебя есть будет возможность, посмотри на YouTube. He was talking to foreigners. Он разговаривал с иностранцами. I think this was in Korea Canal. Скорее всего, это было. When he says awakening state, он сказал, это пробужденное состояние. He used the word to refer to general consciousness. И он использовал слово, которое называло это общее сознание. Then he says after awakening state is dream state. После пробужденного состояния есть состояние сновидения. He refers to that state as subconsciousness. И он называл это состояние подсознательным. Then, says after this, dream state, it is deep sleep. И после этого подсознательного есть глубокий сон. And to refer to that state, he used the word unconsciousness. И для того, чтобы объяснить это состояние, он использовал слово неосознанное. Now we have now consciousness, unconsciousness, subconsciousness. All that is consciousness. И теперь у нас есть сознание, подсознание и неосознанное. So you know. И он называл эти три состояния сознанием. So you know the three states. Он говорил, что ты знаешь эти три состояния. And to define that you, he used the word superconsciousness. И для того, чтобы определить вот этого тебя, он называл слово. Doesn't matter which word you use. What he used. It doesn't matter. Superconsciousness. И он называл это суперсознанием. So it doesn't matter which word you use. И не важно, какое слово ты используешь. If you believe in the word, then super, super, it is super.
Если ты веришь в слова, тогда ты будешь повторять супер, супер. And he says, you are present in the three state of consciousness, so you are omnipresent. You, ты, he didn't say I, you. Ты присутствуешь в эти три состояния сознания. Таким образом, ты есть омниприсутствие. So, you know the three states, so you are omniscient. То есть, если ты знаешь вот эти три состояния, тогда ты есть омниприсутствие. They come outside of you, so you are omnipotent. И это приходит, it's coming outside of you. Yes. Это приходит за пределы тебя, соответственно, ты... It says you, not I, you. Ты omni what? I am God, you too. I know it, Он говорил, что ты Бог, я тоже. Я знаю, ты нет. So brutally simple and short sentence. Это настолько брутально просто. Now what was amazing about him. И вот что удивительно по поводу него. Simple way, simple, short and sweet. Очень непростой путь объяснения. Простые предложения. So good to have this understanding, because like for me, everything that I came to know. Sorry to interrupt you, because this is hard. To limit God to this particular form, to any particular form, including this form, is a sign of ignorance. Для того, чтобы за... поставить, ограничить Бога в определенной форме или ограничить даже вот этой формы, это вот уже невежество. Если ты будешь говорить, что это вот только и является Богом, тогда ты будешь учить своему невежеству. Прими это или оставь. We were so lucky, we can. Мы настолько были счастливы. To be able to spend time with real devotees, the ones. Нам действительно повезло, потому что мы могли провести время с реальными преданными. So they were sharing with us not their interpretation, but the real understanding of what he said. То есть они делились с нами не интерпретацией, а в действительности их собственным пониманием того, что он сказал. Не говори ничего, не бери ничего. And then you realize you're all. И потом ты понимаешь, что ты есть все. See, the identity with this body disappears. Когда отождествление с этим телом исчезает, it's reality. Реальность. It's self. Есть истинное я. It's not limited to this body. Оно не ограничивается вот этим телом. It is everybody. Тогда это все тела. Then you are everybody. Тогда ты и есть все тела. Then to whom are you gonna be in conflict with? Тогда с кем ты будешь в конфликте? No, it's not that. Не с этим и не с тем. You're welcome. И тогда добро пожаловать всем. Everybody's welcome. Всем добро пожаловать. It's not that you welcome everybody, but you are welcome. Это не то, что ты говоришь всем добро пожаловать. То есть ты есть это добро пожаловать. You are that which welcomes. Ты есть то, что welcomes. Всем добро пожаловать. Right? In conflict with whom? И тогда с кем ты в конфликте? Aggressive with whom? Violence. С кем ты находишься в агрессии? С кем ты... You become like an open house. Ты становишься как открытый дом. Called openness. Ты так называемая открытость. The heart opening. Whatever you like, whatever you want to go. Твое сердце открыто, как бы ты там романтично это ни говорил. Mother, father, friends, what? That doesn't mean anything. Мама, папа, друзья, кому бы там ни было. You go on my when are you coming back? Next year. Next year. Yeah, welcome.
Yes. I try to run away from here. Brother Man brings me back. И здесь будешь, да, да, когда всегда сколько раз я пытался отсюда убежать, все время баба меня сюда вытащила. As long as they keep on extending my visa and I have a little money to give banana for this monkey to survive with me here. Пока, когда я сделаю свою визу продлю, тогда и у меня будут деньги для того, чтобы получить бананы, тогда все будет прекрасно. Wherever the wind blows, right? Куда бы ветер ни дул. The leaf goes. Wherever the wind blows, the leaf goes. Ah, leaves go. Okay. Oh. Туда листик и летит. My mind. Thank you. You try not to be here. Yes. Right? The mind trying to deny what it can't. Ум старается отрицать то, что он не может отрицать. Nothing is there. Никого там. Or trying to deny reality, right? Ум старается отрицать реальность. Especially now that you're living. Tomorrow, few moments, right? Особенно сейчас, когда ты собираешься. No. Please go in anyway. Ну куда ты едешь в любом случае? I'm going anyway. Ты никуда не едешь. You will miss you, so you will stay here with us here. Да, мы будем скучать по тебе, поэтому ты будешь всегда с нами. So do whatever you have to do, get your visa tickets and come back. You have nothing to do then. Here you have some work to do, right? And you too. You well, you are not as rich an aristocrat. You have to get some money, right? She doesn't have to. See, I remember once. Я помню однажды. See, we have this sense of being the support. See, у нас было такое чувство, что нас поддерживают. This hand was always there. Что эта рука, она всегда была там. It was my time. One of the times, I think it was my second trip when I met Mr. Мне кажется, что это было мое второе путешествие, когда я встретил мистера Ротенвала. Then it was time to go back home. И пришло время возвращаться домой. For the same reason, to get money and come back. Я вам сказал, что всеми способами получить деньги и возвращайся. Then he looked at me and very sweetly said, "So, time up." И он посмотрел на меня сладко и сказал, время закончилось. And I melt. И я растаял. And then there was a guy that was very spiritual guy. И потом был парень там, который очень духовный. Oh, you're going to Venezuela? Ой, ты едешь в Венесуэлу? How long is the flight? Сколько там длится полет? And then Mr. Ratanwal came to my rescue. И потом мистер Ратанвал пришел ко мне на помощь. And he said, "What is time?" И сказал, что такое время? Like, don't listen to this fool. Не слушай этого глупца. Oh, yeah, Venezuela is so far. Oh, да, Венесуэла так далеко. And then he looked at me and said, "What is this space?" А потом сказал, что такое пространство? Means not listen to anybody. Это означало не слушай никого. Otherwise, you will forget all about you. Иначе ты будешь забывать то, что ты. Or what you were told here. А то, что тебе здесь сказали. Golden times. Золотые времена.
Can we bring them back? Можем ли их вернуть? So, a lot of questions, Mamas, in English. You see the poker guy? Stanislav. So, from the back. How long, for how many times you should repeat? Okay, I got the advice. Fine, now put it into practice. Ну, хорошо, я получил совет. Ну, так теперь практикуй. Применяй это на практике. That's why the advice is given. Почему? Поэтому был тебе дан совет. Not to think about it, talk about it. Не для того, чтобы ты думал о нем или ты говорил о нем. Like Baba used to say. Так обычно Баба говорил. You talking are heroes. Вы говорите, как герои. Thinking heroes. Думающие герои. Practicing heroes. А практикуете вы на ноль. Как zero. But time of absence from poker is kind of painful. Of course, it's painful. For whom? For me. А когда время, которое проведено без покера, это как болезненно. Should I keep quiet? Если я нахожусь в молчании. And it will go away after some time. Оно, этот боль уходит через какое-то время. When I can't play poker and doing self-inquiry, mind only pretends to be quiet. Когда я, when I don't play poker. Yes, when I can't play poker. Когда я не могу играть в покер. Do self-inquiry when you play poker. А ты занимайся самоисследованием, пока ты играешь в покер. And see what happens. И посмотри, что произойдет. Play poker. Играй в покер. Don't look for winning. И не думай о победе. Be concerned about losing. Или заботься о том, чтобы. Look for the poker player. Чтобы проиграть. Ищи того, кто играет в покер. And then you tell me what happened. И потом скажи мне, что произойдет. Yes. Yes. Sister, what can you say? This is what as far as I will go with the poker situation. Ну вот насколько далеко я могу зайти с этой ситуацией о покере? Here, what can you say about the descending force of Sri Aurobindo and Mother? Not much. Что ты можешь сказать об вот этой вот силе Аурабинда и его матери? I practice integral yoga. Я практиковал интегральную йогу. And experienced the descending force. И испытал вот эту вот нисходящую силу. So I know that it exists. То есть я знаю, что это существует. Who is experiencing? Кто этот переживающий? And who is the practicing? Кто этот практикующий? That's the answer to your question. Это и есть ответ на твои вопросы. Who is experiencing the descending force? Кто переживает вот эту вот нисходящую силу? And who is practicing integral yoga? И кто практикует интегральную йогу? So I know that it exists. Who knows that it exists? Я знаю, что это существует. Кто знает, что это существует? Who is the subject? Кто этот субъект? Of that experience. Вот этого опыта. And this force. И вот эти силы. Is not the ultimate. И они не окончательные. The source of that force is the ultimate. Но вот этот источник этих сил, он является конечным. So it cannot be a force, it cannot be a like energy, or it's nothing. Это не может быть ни силы, ни энергии. It's not empty это or emptiness. Не ничего. Он не может быть пустым или отсутствие пустоты. These are words borrowed from Buddhism.
Это слово пустота занято из буддизма. It is empty of qualities and attributes. Это пустота качеств и характеристик. And it's empty of self. И это пустота, пустота истинного я. Пустота от я. So the source is attributeless. Источник он без характеристик. Characteristicless. Без качеств. Nameless, formless. Он безымянный, бесформенный. Not object, not subject. Он не субъект и не объект. It's not a phenomenon. Это не феномен. So it cannot be a force. Тогда он не может быть силой. It cannot be something. И тогда он не может быть чем-то. If it is something, если это что-то, it's not it. Тогда это не он. So keep it simple. Но для того, чтобы это упростить. Who is the practicer? Кто этот практикующий? Practicing integral yoga. Который практикует интегральную йогу. And experiencing that force. И переживает вот эти вот I don't deny the reality of experiences. Я не отрицаю вот реальность твоих этих опытов. See, I'm just suggesting. Я просто предлагаю тебе. Find out. Найди. Who is the того, practicer, experiencer, seeker. Того ищущего, который практикует и ищет, переживает. Because you can get trapped in phenomenon, energy, kundalini. Чтобы ты не попал в ловушку вот этой энергии, феномена и кундалини. Still is here. Все еще вот та, это вот здесь. Still is consciousness. Все еще это сознание. So one has to go beyond consciousness. То есть тебе нужно пройти за пределы сознания. To realize that one is already that beyond consciousness. Чтобы понять, что этот один, он уже за пределами сознания. And then you laugh. И потом ты будешь смеяться. Even if self-realization takes place, right? Даже если самореализация происходит, be careful. Будь осторожным. Who realized itself? Кто реализовался? Otherwise, you can develop a self-realized ego. Иначе ты просто разобьешь это самореализованное эго. Been there, done that. Я тоже был там и тоже это делал, проделал. Is it why Buddha said? Это то, что Будда сказал. If you see the enlightened one, если ты увидишь просветленного, kill him. Убей его. Meaning yourself. Это означает убей себя. In the other one, not what you can do. А на другим ты так много не сможешь делать. Apart from laugh at it. See, when somebody says, I am an enlightened being. Если кто-то сказал, я просветленное существо, you will laugh. Ты будешь смеяться. Go away, actually, from there. Тогда уходи. Whoever says I am an enlightened being. Кто бы там ни сказал, что я просветленное существо, go away. Уходи от него. And that will kill the enlightened being. Это тогда убьет этого просветленного там. Because if the enlightened being is left alone, see. Потому что просветленный тогда оставлен without seekers. Без ищущих. He will disappear. И тогда он исчезнет. And then he becomes the enlightened one. И тогда он станет просветленным. So, and you hungry? Вы голодны. You must be hungry. Вы должны быть голодны. You burn enough soul, so much passive mind us. This is why I joke. Вот почему я шучу. That when you realize yourself, если ты реализовался, you are nameless, ты не бесформенная, formless, бесформенная, formless. Без задницы. Become flat. Потому что задница становится плоская. So much time. Потому что ты сидишь очень большое количество времени на ней. So. Mm-hmm.
See you. Today is what Sunday? Сегодня воскресенье. Sunday. Сегодня воскресенье. Yes. You have days, 2 days off of me. Today and Wednesday, right? Увидимся в среду. У вас 2 дня выходных от меня. Any questions, mother? Есть еще какие-то вопросы? Все. Boss, can I go? Можно мне идти? Thank you.